Эпоха мезолита – это эпоха в периодизации каменного века, которая следует за палеолитом, древнекаменным веком, и заканчивается, когда начинается неолитическая эпоха, то есть новокаменный век. Следовательно, мезолит – это средний каменный век. Долгое время считалось, что эта эпоха как бы переходная от древнего камня к новому камню. Вот. Но сейчас так большинство исследователей не считает. Более того, полагается, что это очень важная эпоха, когда человек адаптировался к новым природным условиям, когда закончился ледниковый период. Заканчивается ледниковый период, эпоха плейстоцен, и начинается голоцен, то есть геологическая современность. Отступают ледники, меняются ландшафты, меняется русло рек, вот, устанавливается такая горизонтальная зональность. Если раньше, допустим, на большей части Евразии, европейской части была тундростепь, приледниковая тундростепь, в которой паслись гиганты ледниковые, мамонты, шерстистые носороги, бисоны, то сейчас сменяется лесной растительностью. Вот, и естественно, что вымирают гиганты ледниковой эпохи, где-то на рубеже 9-10 тысяч лет. Где-то они сохранились на островах Ледовитого океана, мамонты до 5000 лет тому назад, но на большей территории вот эти гиганты, они исчезли. То есть, естественно, человеку пришлось перестраивать свое хозяйство. Если полагается, что вот была какая-то загонная охота, или даже люди использовали замерзшие трупы мамонтов, вот как на палеолитической стоянке Бузовая, то есть там просто естественным образом приплывали трупы мамонтов, замерзшие трупы мамонтов, и человек использовал вот это вот мясо мамонтов и кости для строительства и для различных поделок. Вот. То сейчас таких гигантов не стало, самым крупным животным остался лось, ну, северный олень, но это совершенно другие животные, и поэтому вот охота, она стала индивидуальной. В это время распространяется применение лука и стрелы, они были изобретены в конце палеолита, но в это время, в эпоху мезолита, они получают повсеместное употребление. Ну, собственно говоря, в снаряжении охотников больше всего появляется вкладышевых орудий, как составных орудий, которые изготавливались из кости, допустим, а в пазы у них вставлялись кремниевые пластинки, даже микропластинки, которые образовывали лезвие. То есть вот происходит вот такая смена, как говорится, каменной и костяной индустрии. Вот, слово такое индустрия употребляется у археологов специфическое. То есть это все, что связано с производством и изготовлением каменных, костяных и деревянных орудий. Называется индустрия. Это в том числе и отходы, которые получаются, заготовки. Все это анализируется. Ну вот и поэтому есть такой есть четкие критерии, когда меняются вот все эти наборы, что наступает эпоха мезолита. Ну, есть такое еще географическое, вот я уже упоминал о том, что это должен быть рубеж ледникового периода и геологической современности, то есть плейстоцена и голоцена. И перестройка природной обстановки. Некоторое время назад ученые полагали, что это был первый такой экологический кризис. Вот, экологический кризис, когда человеку пришлось все это, вслед за изменением природных условий, пришлось все это изменять. Но нельзя сказать, что это был вот кризис, как нельзя. Это было не одномоментное же, ведь ледник постепенно отступал. Вот у человека это адаптационные механизмы, они, в общем-то, сформировались еще в предшествующую эпоху. Просто вот произошел такой
достаточно по меркам каменного века быстрый переход одного способа ведения охотничьего собирательского хозяйства к другому хозяйству. Ну вот очень много интересного о эпохе мезолита, в последнее особенно время, и в последние 2 десятка лет, может быть, 3 десятка лет, было изучено на европейской части России и в Зауралье в связи с исследованиями торфяников, стоянках археологических памятников в торфяных залежах. Дело в том, что там в естественной такой влажной среде без доступа кислорода очень хорошо сохраняется органика. То есть и кость, дерево, иногда даже изделия из коры бересты и даже из травы. Такие в центре от русской равнины есть, в Вологодской области такие памятники есть. Очень много интересных там вещей было найдено. Ну, то есть вот исследование эпохи мезолита во всем мире, и в России в частности, оно сейчас как бы находится на подъеме, поскольку появилось очень много методов исследования, новых методов исследования, и поэтому вот представление об этой эпохе все время меняется, и уже никто не говорит, что это такая переходная эпоха от палеолита к неолиту. Некоторые даже отрицали, некоторые ученые до сих пор считают, что такой эпохи не было. Вот. Но я так не считаю, поскольку мне приходится заниматься этой эпохой именно на территории Республики Коми. На территории Республики Коми открыто около сотни археологических памятников, которые можно отнести к эпохе мезолита. Лучше всего изучен бассейн Вычегды. Вот так вот исторически сложилось, что этот бассейн Вычегды начали изучать его раньше, и поскольку территориально он близок к научным центрам, в общем-то, археологических памятников на Вычегде открыто и раскопано побольше. Особенно если принять во внимание, что река Вымь – это левый приток Вычегды, это бассейн Вычегды, то, в общем-то, здесь получается, что очень много и интересных мезолитических памятников открыто именно в бассейне Вычегды. Ну, вот в бассейне Печоры, в частности на самой Печоре, таких археологических памятников, всего несколько, вот, и на территории нашей республики. Но если считать вот то, что в Большеземельской тундре, там притоки Печоры, притоки Адзвы, Усы, вот, на них очень много было найдено археологических памятников на ереях, то есть в тундре, на выдувах, на песчаных выдувах. Вот, исследованы были они в основном геологами. Вот. Но если считать эти памятники, они относятся к бассейну Печоры, хотя не относятся к территории нашей республики, то очень интересно тоже картина вырисовывается с бассейном Печоры, потому что памятники в Большеземельской тундре, они как бы самые северные. И вот с этой точки зрения они представляют большой научный интерес. Но, в общем-то, они не так интенсивно изучаются, как, допустим, памятники на Вычегде. А сейчас наибольшее внимание и исследованию эпохи мезолита мы уделяем реке Ижма. На реке Ижма первые мезолитические памятники были открыты Валерием Евгеньевичем Лузгиным
в 60-е годы, и один из них был раскопан. Нам вот же в последние где-то 10 лет удалось найти еще несколько памятников. Вот, особенно много их в окрестностях поселка Том, ну и вот и рядом с устьем Ухты, то есть Ухта, Сосногорск, несколько еще таких археологических памятников было раскопано. В общем, картина, она постепенно так выправляется. Из этой сотни археологических памятников у нас около 20 раскопано. Вот, и есть памятники, которые получили известность, мировую известность, и в частности вот этот памятник, который называется Виски первый торфяник. Наиболее известный археологическим памятником эпохи мезолита на территории нашей республики является Виски первый торфяник. Я не называю его стоянкой, потому что это, в общем-то, неправильно. Я потом объясню, почему. Вот этот памятник археологический, он был открыт в 1961 году Григорием Михайловичем Буровым. Получается так, Григорий Михайлович Буров, он закончил Киевский университет. В 1957 году он появился в Сыктывкаре, в коми-научном центре, который тогда назывался коми-филиал Академии наук СССР. Тогда еще не было института языка, литературы, истории, был просто отдел истории. Григорий Михайлович был первым археологом, профессионалом, который начал работать вот в Сыктывкаре, в коми-филиале Академии наук. Позднее появились другие, но сейчас не важно. В 1957-1958 году и даже в 1959 году он совершил археологические разведки, то есть обследование территорий на Вычегде, где-то от Сыктывкара и до села Пожик, по-моему. Вот. И даже еще выше туда, по Вычегде. То есть вот практически вот всю среднюю и верхнюю Вычегду он обследовал. Вот, открыл много археологических памятников разных эпох, в том числе и мезолитические памятники. Часть из них даже в это время была раскопана. Быстро он опубликовал эти результаты вот очень быстро, что удивительно для того времени, потому что тогда для этого не было таких технических возможностей, которые есть сейчас. И журналов было гораздо меньше, чем сейчас. Ну вот, а в 1959 году произошла такая история, что у них сломался мотор на лодке, когда они поехали на Вычегду. И они решили, вот пока будет ремонтироваться вся эта техника, посетить деревню Синтер. Добрались они туда на вертолете, собрались ехать на озеро, потому что там еще в дореволюционное время биологами были найдены археологические находки. Но вот когда они ходили по деревне Синдар, там разделяется на Будру, они прямо на территории деревни обнаружили находки. И они, в общем-то, обратили внимание, что там есть два таких останца террасы, которые вот называются Большой и Малый Кичесмыльк. Вот, особенно много было находок на Малом Кичесмыльке. И было решено исследовать эти новые археологические памятники. Вот в 59-м, 60-м году исследовались вот эти станции террасы, на которых было очень много находок, и причем разных эпох. И залегали-то они не глубоко, но это обычная история, потому что вот большинство археологических памятников у нас располагается на боровых террасах или на останцах этих террасов, которые остаются, когда вот река огибает, прорезает себе новое русло, получается островок, который потом превращается в останец. Вот. И
они, в общем-то, находятся довольно высоко, и на небольшой глубине там могут быть археологические памятники разных эпох, начиная с мезолита и кончая поздним средневековьем. Находок было очень много, особенно много было фрагментов сосудов эпохи неолита, но были находки и мезолитической эпохи. Но потом исследователь обратил внимание, что вот этот останец имеет такую подковообразную форму, а если спуститься с него, то там получается такой заболоченный участок, и когда там сделали пробное бурение, вот, оказалось, что там есть торф, сапропель, ну и все, что вот называется таким старичным торфянником. И вот в этом старичном торфяннике, когда после пробного бурения стали расширять скрытые площади, были обнаружены замечательные находки. Ну, можно вот в результате сказать, что это было, наверное, самое большое открытие, которое совершил Григорий Михайлович Буров не только на территории нашей республики, но вообще за свою длительную карьеру археолога. Затем, когда в 1968 году он уехал из Сыктывкара в Ульяновск, работал там долго и плодотворно, а после Ульяновска он уже последовал в Симферополь, работал в Симферопольском университете, сделал тоже немало по археологии при Черноморье, вот, что удивительно. Ну вот открытие Висского первого торфяника, это, наверное, было самое такое вот большое достижение Григория Михайловича, которое получило мировую известность. Григорий Михайлович владел не только русским и украинским, но и другими европейскими языками. У него очень много публикаций на немецком языке, есть публикации на английском языке, они вот сейчас вот все доступны. И когда я читаю, знакомлюсь с этими публикациями, то, в общем-то, вырисовывается удивительная картина. Вот, не только того, что это археологические находки замечательные, но и того, как много успел сделать человек за не такое небольшое время. Работа на торфянике, она связана с тем, что вот вырытый шурф или раскоп постепенно, а иногда даже катастрофически заполняется водой. И поэтому надо было всегда откачивать эту воду, чтобы вот, допустим, поработали день, потом приходит на следующее утро, все в воде, надо воду откачивать. Ну, конечно, пробовали ведрами, потом мотопомпы подключили. Ну и Григорий Михайлович, он, в общем-то, принял такое решение, что вот выкапывается один такой небольшой раскопчик, там, скажем, 4 на 4 метра, ну, так для примера говорю. Потом делается бровка, и в этот раскоп выкачивается вода из следующего, ну, рядом прирезанного еще одного раскопа. То есть вот постепенно, вот отливая эту воду, ну, в общем-то, у нас не бывает таких периодов, когда можно было бы спокойно раскапывать, в том числе это Висский первый торфяник. Если там южнее, в центре европейской части, там бывает так, что торфяник сухой сам по себе. Его можно раскопать в какое-то лето, которое не дождливое. У нас такого не получается. Ну вот это тот каждодневный труд по откачке и потом работа вот в этой жиже, которая, кроме того, что она еще и холодная, она еще и пахнет вот перегнившими растениями. Вот. И холодно, и в сапогах, но, в общем-то, было сделано немало. Я хочу сказать, что вот в результате, вот, судя по публикациям Григория Михайловича, там было найдено около, даже больше 200 изделий из дерева. То есть там вот эти вот условия Висского первого торфяника, они были благоприятны для сохранности дерева. К сожалению, такого вот не произошло с костяными изделиями. Вот. Мы
страдаем от того, что на большинстве наших археологических памятников эпохи мезолита, вот на территории республики, да и прилегающих районов, вот, которые в основном находятся на боровых террасах, таких они боровые террасы, сосна, там белый мох, шайники, ягель. Копать там одно удовольствие на песочке. Но на этих памятниках практически нет органики, то есть нет ни дерева, ни кости. Здесь вот такой удар 200 достаточно хорошо сохранившихся предметов, сделанных из дерева. Вот почему не сохранилась кость? Я думаю, надо смотреть еще вот эти вот pH, кислотность этой почвы. Как это тонкое вот дерево сохранилось, а кость не сохранилась. Но тут есть еще такой момент. Григорий Михайлович уверенно обо всем этом написано, что вот Виский первый торфяник – это не стоянка древнего человека эпохи мезолита. То стоянка была на Суходоле, вот на этом останце Малый Кичесмылька на территории деревни Синдер. Люди там жили. А вот дерево как попадало в этот торфяник, то есть там была старица, а люди, вот, ставшие ненужными, слегка поломанные, деревянные вещи, они бросали, то есть удаляли со своей территории проживания, удаляя, и они потом плавали в озере, плавали, погружались в воду, а потом они были погребены торфом. После торфа там еще есть глина, нам приходилось проводить небольшие такие раскопки на этом торфянике, очень тяжелая глина, то есть они вот так вот были запечатаны. То есть Виский первый торфяник – это археологический памятник, но это не стоянка. Стоянка была на Суходоле, на так называемом Суходоле. Хотя Григорий Михайлович он предлагает какую-то более такую сложную взаимосвязь. Он говорит, торфяник Виса первого. То есть торфяник как бы сопряжен с этим Суходолом, но я полагаю, что проще будет считать, что это отдельные археологические памятники. Тем более мезолит на самом Суходоле, он представлен только исключительно каменными изделиями. И там, в общем-то, его не так много, и его очень трудно отделить от более поздних эпох, потому что все это спрессовано где-то на полуметре, по вертикали. Что это за изделие из дерева? Там есть просто и как бы стружки, отходы такие, просто бревно отесанное. Но все равно это очень интересно, как его тесали. Причем первый опыт исследования мезолитического памятника комплексными методами. То есть вместе с Григорием Михайловичем работал известный болотовед Тюремнов, и с его помощью Григорию Михайловичу удалось установить, как менялось русло рек Вис и Сима. Вис вытекает из озера Синдер, потом впадает Симва, и все это менялось с течением времени, это русло их менялось, там нарисованы очень серьезные схемы. Потом изучалась споры и пыльца, выделенные из отложений Висского торфяника. Их можно было сравнить по споре и пыльце, выделенных из грунтов. Можно было уже сравнить Виский первый торфяник с другими известными на тот момент памятниками и определить природную обстановку, когда были погребены именно эти деревянные предметы. Кроме того, по 5 деревянным вещам из Висского первого торфяника было произведено радиоуглеродное датирование. Радиоуглеродное датирование – это с его помощью определяется возраст, там плюс-минус 70 лет, 80.
Вот. Если хорошие образцы, то можно и 30 лет. То есть вот получены были даты где-то в районе 8000 лет тому назад. Это вот было удивительно, потому что некоторые археологи считали, что столь интересные деревянные изделия не могут быть такой древности. На самом деле вот было доказано, что весь этот набор, а в этот набор входят лыжи, причем лыжи двух типов, вот санное полозье, то есть это полозья бескопытных саней, просто два полоза связывались или скреплялись деревянными брусочками, и вот на них можно было транспортировать добычу. Вот. Ну, кроме того, вот кроме лыж, был еще обнаружен обломок весла. То есть вот если мы говорим, что лыжи и санное полозье это зимний период, то весло уж никак это не зима. И то есть вот в этот период, вот, это весна-лето, то есть стоянка вот в районе этого самого торфяника, она существовала, видимо, круглогодично. Вот. И анализируя вот эти вот транспортные средства, можно говорить уже о том, обычно у нас все вот, мезолитические памятники, они кратковременные, привязаны к небольшому такому вот сезону, скажем, ну вот определяется или летний, или зимний, а здесь вот достаточно постоянно. То есть вот окружающая природа, видимо, способствовала тому, что жизнеобеспечение вот в районе Синдарского озера обеспечивало людей необходимыми продуктами круглый год. Ну вот еще что были вот луки, причем луки там, если подсчитывать фрагменты и все остальное, около 30 луков было найдено в Висском торфянике. Причем луки там двух типов, ну, двух основных типов. Это луки, которые ручные, то есть охотник его нес с собой, стрелял из этого лука. И луки-самострелы. Луки-самострелы где-то высотой около 3 метров, они делались из целой елки, молодой елки, и они настораживались на тропах, вот, по которым, скорее всего, это на лося, передвигались животными, и вот из этих то есть вот эти 3-метровые самострелы и такие, ну, 1–1,5 метра ручные луки, причем с ручными луками там получается, что они тоже разнообразны, двух типов, по-разному к ним крепилась тетива, но это луки вот целиком сделанные из хвойных пород. Я еще должен сказать, что вот породы деревьев, вот всех этих деревянных, они тоже определяются. То есть это очень интересные даты. Получается по, допустим, какое-то бревно по годичным кольцам можно по дендрохронологии, по образованию, сравнивая с другими срезами, спилами деревьев, определить и дату. Вот такая работа проводилась и проводится. Ну, есть еще, кроме вот луков, есть наконечники стрел, причем среди наконечников стрел есть цельнодеревянная с утолщением на конце. Скорее всего, они использовались для добычи пушных зверей, чтобы не повредить шкурку. Просто вот таким тупым концом этой стрелы животное оглушалось или умертвлялось, без того, чтобы там его пронзить стрелой. Это очень интересно. Есть копье, есть вот еще из деревянных предметов такие своеобразные скребки, в которые вставлялись каменные лезвия для обработки шкур. Ну вот еще среди деревянных были такие предметы, которые сначала Григорий Михайлович определил как метательные дубинки.
ну, по типу бумерангов. Не обязательно бумеранги, они все возвращались. Но потом он пересмотрел эту точку зрения и, в общем-то, предположил и с достаточно большим основанием, что это были составные части остроги. Просто вот две таких детали, они составляли острогу, в центре которой крепилось острие из кости или, может быть, заостренного дерева. Ну, то есть вот он постоянно переосмысливал вот все эти находки. Я должен сказать, что уехав из Сыктывкара, работая в Ульяновске и в Симферополе, он продолжал анализировать эти коллекции. И где-то вот уже в 1986 году он защитил докторскую диссертацию, вот, которая полностью была создана на материалах, которые он получил, работая в Сыктывкаре, и в частности вот на Висском торфянике. И там очень много диссертаций было, в общем-то, проанализировано относительно Висского торфяника и его взаимосвязи с другими вещами. Но помимо всего прочего, вот, что есть еще такая удивительная находка, был найден фрагмент сети. Фрагмент сети, связанный из корешков и травы осоки. И причем Григорию Михайловичу удалось даже определить тип узла, которым было связано, так называемый шкотовый узел. Вот. И чья этого фрагмента сети, и чья там она была около 5 сантиметров. То есть рыбу этой сетью даже ловили довольно крупную. Скорее всего, прямо в этой самой Старице, или может даже на самом Симбирском озере. Ну, и кроме самого сетного полотна была еще найдена тетива, связанная тоже из осоки, и помимо всего прочего был найден поплавок, сделанный из коры сосны. То есть вот как бы фрагментами, но полностью эту сеть можно себе представить, как она была сделана, эта сеть. Но поскольку были весла, были какие-то, значит, еще и средства передвижения, ну хотя бы, может быть, плоты, а может быть и уже и какие-то лодки. Вот. Можно так предположить. Вот. Но помимо вот такого вот замечательного еще из травы, сетей, была найдена коробка, сделанная из бересты. Сделанная из бересты коробка. Вот. Можно даже посмотреть, как она сгибалась, как она скреплялась. То есть у человека появилась какая-никакая посуда. А в общем-то сейчас не секрет, что в берестяной посуде можно кипятить воду. То есть если умеете, можно вскипятить воду и даже что-то себе сварить. Вот. То есть в Мезолитии не было керамической посуды. То есть человек обходился без горшков. Но вот берестяная посуда у него уже была. Возможно, вот на реке Ижме, на стоянке Леклеса, мы найдели обрывки бересты, и рядом с ними был растрескавшийся валун. Есть такое предположение, которое мне подсказали коллеги, что это был тоже какой-то сосуд из бересты, в который кидали раскаленный вот этот вот валун. И он в соприкосновении с водой распался там на 30 фрагментов, мы его потом собрали, этот валун. Ну, собственно говоря, самым таким вот замечательным предметом, находкой, которая вот у нас здесь представлена, и здесь есть как бы перекличка с коми-традиционными охотниками, это лыжа. Лыжа непростая, вот, она на сгибе, на мыске украшена, опущенной вниз к снегу головой лося. Вот. Ну вот фрагмент этой лыжи
сохранился. Не так давно он был реставрирован. Ну тут даже вот не утилитарное какое-то вот применение, ну хотя тоже вот это самая древняя лыжа. Есть в странах Скандинавии есть общество, которое занимается лыжами. И у них есть журнал. Вот в этом журнале Григорий Михайлович опубликовал свою статью о самых древних лыжах. Вот. То есть вот в его библиографии есть такое вот, то, что он опубликовал свою находку даже в обществе любителей лыж из Скандинавии. Это действительно самая древняя находка в мире лыж. Вот. Есть лыжи древние, но такой древности нет. Григорий Михайлович потом занимался там еще всякими и санями, и лыжами. По всему миру собирал данные. Вот. Но самое главное, что настолько вот реалистично выполнена вот эта вот голова лося, что, в общем-то, это произведение древнего искусства. То, что вот на некоторых луках есть орнаменты и на других предметах, есть даже на тисле, которая найдена на Висе первом, есть геометрические орнаменты. И где-то вот среди этих орнаментов Григорий Михайлович видел змей, вот, что они символически изображали змей. Но вот здесь вот этот лось, он, конечно, поражает то, что вот он сделан с таким мастерством и с таким искусством. И, ну вот, Григорий Михайлович убежден, что это был именно вот лыжа, и голова лося исполняла роль тормоза. То есть она не давала ему проскальзывать, лыжа не давала проскальзывать назад. Здесь вот для этого используется шкура на лыжах коми-охотника, а здесь вот было такое приспособление. Ну, можно соглашаться, можно не соглашаться с этим вот, мнением исследователя. Но мне очень понравилось то, что вот Григорий Михайлович, помимо своих вот сугубо научных трудов, околонаучных, он опубликовал популярную книжку, которая вот, конечно, немножко уже подзабыта 60-х годов. Называется она «В гостях у далеких предков». И там есть такой рисунок, но он так сделан, может быть, даже специально, как рисунок, не очень такой мастерский, где видно, что идет охотник, а лыжи у него вот с такими вот лосиными головами, как бы тормозами. Очень отчетливо все это прослеживается на этом рисунке. И вот охотник за собой тащит эти бескопыльные санки, вот, на которых какой-то тюк с добычей. И в руках у него такой же, как и в Висском первом торфянике, лук. Для него характерно такое сердцевидное утолщение на конце. В одном из утолщений была колевка такая, за него цеплялась петля тетивы, а на другом конце было отверстие. В отверстие пропускали эту тетиву и затягивали, вот, чтобы лук был в боевом, так сказать, боевом состоянии. Ну, в общем-то, после Григория Михайловича, закончил он в 1967 году раскапывать Висский первый торфяник, исследований на Висском первом торфянике не проводилось. Вот. К сожалению, не проводилось. Вот. Был такой перерыв, что вообще тут мезолит не изучался. А сейчас у нас просто нет таких средств, чтобы притащить в деревню Синдар мотопомпы и прочее. Нужно какой-то вот достаточно мощный финансовый толчок, подпитка, чтобы начать эти исследования. Григорий Михайлович, правда, полагал, что таких вот торфяников у нас можно найти еще. И когда мы с ним переписывались, он говорил: почему вы там на Косминские озера не поедете там поисследовать такие же торфяники? Ну, вот не получается.
много своей работы, ну, много интересных других работ. Ну, а может быть, это и к лучшему. Вот когда будут возможности, там вот. Ну, и я должен сказать, что интерес-то вот к этому дереву проявлялся всегда, а сейчас вот екатеринбургские исследователи Наталья Михайловна Чиркина и ее коллеги из Германии, они вплотную занялись исследованием этого дерева, свийского торфяника. Обещали нам сделать даты, 3D-реконструкции. В общем-то, они все это сделали. Я об этом знаю. Наталья Михайловна, когда приезжала, говорила. Но вот все это, что в связи с пандемией, они эти результаты, которые хотели представить лично, они не могут нам привести. Ну, если есть такой интерес, я думаю, что появится интерес к тому, чтобы исследовать и дальше риски первой торфяники.